А я скажу спасибо тем, кто предал. Руки уже, конечно, не подам. Мы все под Богом, все под одним небом, но за урок скажу спасибо вам. Я благодарна тем, кто уважает, и кто хозяин слову своему, кто наставлениями мне не досаждает и поступает честно, по уму. Благодарю того, кто меня любит, кто в трудный час подставит мне плечо, над бедами со мною погорюет и лишний раз не спросит ни о чем. А равнодушных я не замечаю. Как призраки прошли вы по судьбе, без равнодушных я не заскучаю. Вокруг сердец горячих хватит мне. Года сердечный пыл не остужают, и, как у Пушкина, прекрасен наш союз. Когда родные люди окружают, я ничего на свете не боюсь.